Всем опять же салам алейкум. Вы меня один просил, показать, как это стартовать. Я вам покажу, но не мотайте это. Тот, кто мне салам передавал, им тоже алейкум ассалам. Мне написали то, что, надо сегодня снять видео, я решил снять. Вы не думаете, что видео пропадает, вы думаете, что мне нечего снять? Мне что угодно можно снимать. Просто у меня времени нет, школа, суета, туда-сюда. Скоро каникулы. Видео будут выходить, я вам так скажу. Наверное, в субботу, воскресенье. Или еще когда время будет. Еще в среду, кстати, будет. И еще, потому что в среду у меня школа, борьба, суета, большая. Еще один факт расскажу. Вот, что подойдет. Видишь, тормозные колонки. Мне они сзади только свистели, И я думаю, помыть надо, я их вот так помыл, губкой, не знаю. И потом смотрю, мне вообще свистеть перестало, молча стало ездить, И потом я понял, что это перестало, я буду очень сильно радовался. И вот такой факт получился, не знаю. Если у вас не получится, не думайте, что я вас обманываю, не знаю. У меня так получилось. Так, еще никогда в жизни так не делайте, как я. Никогда в жизни резину так не езжайте. Потому что когда ты едешь, не надо сразу ручник нажимать. Потому что, смотрите, что может случиться. Вот это может случиться. Так что сразу лучше ручники нажимайте. И так, когда тормозишь, вот так постепенно тормозить. Потом так нажать, конечно. Я тебе за один тормоз вообще не люблю. Я теперь вообще им даже пользоваться особо не хочу. И вот такие вот дела, И теперь, как вы просили, я буду показывать. Только это же что, не мотайте. Сейчас мой... нет, сначала я вам покажу, как стартовать, потом покажу. Смотрите. Стартовать надо так. Я понял, как надо стартовать. Смотрите. Зажимаем передний тормоз. Ставим педаль, как вам удобно. Для меня удобно так, как вам удобно ставить, И потом в момент, не надо в сторону смотреть, надо именно вперед смотреть, кто там, кого нет, откуда приезжать. Вот так смотрим, так чуть сюда, смотрим, раз, вот здесь так. Раз, два, три, потом стартуем. И вы на старте можете догнать своего соперника. Вот таким вот образом. И сейчас я вам покажу, это финиш, будет. Я сейчас оттуда стартану и буду вам все показывать. Так, просто. А когда мне там камеру другую купят, я буду снимать, как там ездить, можно, не знаю, в поля куда-нибудь поеду, интересно буду снимать. Интересно, мне тоже напишите в комментариях, как у вас прошел праздник, сколько пакетов собрали, наверное, уже есть попкорном фильм смотрите. Сейчас покажу. Вот здесь стойте, сейчас это Михаил. Вот смотрите. Вот здесь видите, так? Как я стартую. Не стартую, но как я в принципе разгоняюсь. А вы можете разгоняться как хотите. Не знаю, чем еще видео вам показать. Или может быть я сейчас вам покажу езду как я еду. Дай камеру. Не хочется тогда, не знаю. Сейчас не знаю, напишите, не знаю, сейчас что в комментариях. Заканчивать видео или нет? Просто сейчас не знаю даже, что вам показывать. Пока что всегда, когда видео снимаешь, там думаю, что вам показать. А вот сейчас даже не знаю. Я езду показала бы, камеру отдай, да. Что ты балазеешь, камеру отдай? Камеру отдай, да. Не хочешь оператору камеру отдай? Отдай, да, камеру, Они хотят видеть, как я стартую, камеру отдай, да, быстро дай, да, камеру. Jadi nabi, wajar bilang saya belum pasti pilih itu больше капками было. Когда на этом видео буду заканчивать. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки. Все, всем до свидания.